Забудешь первый праздник и позднюю утрату, когда луны колеса. То падая, то снова нарастая, как маленький кораблик на волне, густую грусть шарманка городская из глубины двора дарила мне. И вот уже от слез на волосок я слышал вдруг, как раздавался четкий, свихнувшийся какой-то нотки, веселый и счастливый голосок. Пускай охватывает нас смятением несоответствие мехов тугих, но перед наводнением смертельным все хочет жить, и нету правд других. Все ухищрения и все уловки не дали ничего взамен любви. 100 раз я нажимал курок винтовки, а вылетали только соловьи. Аксенов, какое на вас впечатление произвел? Насколько это близко к ваше вот, ощущение того времени? Ощущение это есть, но довольно скучно, потому что он пишет о каких-то таких личных соотношениях между этим поэтом. Uh-huh. Не так уже интересно. Интересно вся их, как они, так сказать, проявляли себя вовне, а не то, как они там изменяли друг друга женами и так далее. А вы бардовскую песню тогда любили, слушали, вот Акуджаву? Акуджава, ну, это замечательный. Акуджава, это был такой переворот в нашем вообще понимании мира. Uh-huh. Потому что кроме какого-то там Толматовского мы ничего не слышали раньше. Uh-huh. И вдруг появился Акуджава, такая совершенно свежая струя. Это необычная такая. Я помню, как все ездили в Дуру, называлось «На случку с этого магнитофона», переписывали с одного магнитофона на другой. То есть так называли «Случка»? Да. Какое у такое, это такое необычное слово для современного уха. Называли, ну так, шутя, конечно. Вот. Да, я помню это время, когда Джава просто был таким. Все распевали в Джаву. А сами пели, увлекались гитару, умеете играть на гитаре? Гитары нет, я человек не музыкальный, к сожалению. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Умному дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня. Пока земля еще вертится, кавалергарды век недолг, и потому так сладок он. Трубит труба, откинут полог, и где-то слышен сабель звон. Еще ракочет голос струнный, но командир уже в седле. Не обещайте, деве юной, любови вечной на земле. Течет шампанское рекою, и взгляд туманится слегка. И все как будто под рукою, и все как будто на века. Но как не сладок мир подлунный, лежит тревога на челе. Не обещайте, деве юной, любови вечной на земле.